Друзья, всем привет! С вами Вероника Никитенко, Центр Алхимии. Сегодня у нас будет расклад, который посвящен суперлунию. Будет 4 варианта, и будем исследовать тему влияния суперлуния на вашу личную жизнь. Работать буду на Таро То-то. Выбирайте в тайминге один из 4 вариантов. Один из 4 вариантов. Вот это зелененькая ракушка, аметист, белый камень невеста и рыжий красивый коралловый камешек. Пока я раскладываю карты, можно сосредоточиться и выбрать именно тот, который вам нравится больше. Мы с вами погрузимся в тему и узнаем, какие энергии будут оказывать на вас влияние. Что значит какие энергии и что значит оказывать влияние? Под энергиями я воспринимаю состояние внешней среды, которая считывает ваш мозг, и которая у вас потом проявляется в виде эмоциональных реакций, телесных реакций, каких-то конкретных жизненных событий и того, как вы на эти события реагируете. Итак, 1, 2, 3, 4. Клацайте в тайминге и давайте начинать. Все, кто выбрал эту зеленую красивую ракушечку, она такая жемчужная. Видите? Тут не очень хорошо видно, но очень красиво. Будем смотреть вас. Итак, как суперлуния повлияет на ваши отношения? Если эти отношения у вас есть, как повлияет? Судя по всему, будет очень много эмоций, причем эмоций таких каких-то тягостных, какие-то переживания, обиды, потребность спрятаться, ощущение покинутости, ощущение, что что-то не то происходит в отношениях или что-то не то происходит в том числе вместе с вами. Ну, имеется в виду у вас конкретно. Потому что 8 кубков – это карта изоляции. Да? Вот ощущение того, что я один или одна, меня не понимают, меня не ценят, меня не любят. То есть очень гнетущее будет состояние одиночества. Если у вас нет отношений, если отношений у вас нет, как суперлуния повлияет вообще на вашу личную жизнь в контексте возможности знакомства и появления отношений? Принцесса Пентаклей. Собственно, если у вас никого сейчас в настоящий момент времени нет, то суперлуния даст вам шанс встретить какого-то подходящего для себя человека. В общем, какое-то знакомство у вас на носу где-то грядет. Далее. В какой области вашей жизни будут какие-то наибольшие изменения? То есть на что обратить внимание? В какой сфере вашей жизни? В эмоциях. Эмоционально будет очень много перемен именно с точки зрения вашего внутреннего мира. Как-то меняется ваше внутреннее состояние. Вдруг появляется ощущение, что все, что у меня есть, это too much. Это много, и это не совсем то, что я хотел или хотела. Мне нужно что-то другое, что-то новое. Это не значит, что вам нужен, допустим, другой человек, или новый человек, или что-то еще. Что здесь, скорее всего, вот опять же тема базируется одиночество. Все равно мы эту карту будем рассматривать, независимо от того, в паре вы или без пары. Это история про то, что уже много одиночества. Дайте парности, дайте любви, дайте чувств. То есть какие-то изменения будут проходить внутри вас, эмоции будут меняться, будет меняться состояние. Какие скрытые чувства или эмоции, скрытые, заблокированные, подавленные, могут проявляться в этот период времени. Жажда нового, готовность идти вперед, жажда перемен, желание действовать, достигать, что-то получать, что-то изучать новое, что-то видеть. То есть вы отчаянно нуждаетесь в новизне, вы нуждаетесь в переменах. И в этот период времени вот эта вот внутренняя энергия подавленная, она будет выходить наружу. Да? То есть в тех или иных состояниях или в тех или иных ситуациях вы будете испытывать потребность идти дальше, идти вперед, что-то делать, чего-то достигать. Какие возможности откроются для вас в это время? Внешне имеется в виду какие возможности? Поездки, новая работа, неожиданные встречи, неожиданные гости, вообще какая-то удача, как будто вот вы сели, попали, взлетели на гребни волн и несетесь высоко вверх. Очень какие-то хорошие события, может быть, совершенно неожиданные для вас, то есть какие-то большие такие вот профиты от жизни, бенефиты, если так можно их тоже назвать. То есть это поездки, это смена кардинальная вообще всего. И вся, и работа, и место жительства, или
знакомства какие-то глобальные такие вот по судьбе, как говорится. То есть что-то, рука судьбы проникнет в вашу жизнь и что-то хорошее вам там даст. Сейчас я возьму еще одну маленькую колоду, старший арканчик наш любимый, и мы посмотрим последний вопрос. Как лучше всего вам использовать энергию этого суперлуния для своего развития или для улучшения своей жизни, или для чего-то еще? То есть что с этим делать, как это использовать? И у нас выходят любовники, которые, в общем-то, говорят о том, что эту энергию лучше всего использовать для оценки и анализа информации и для выбора какого-то конкретного маршрута. То есть вы будете иметь, ну вот то, что у вас есть сейчас, и в вашей голове наверняка есть какие-то планы на будущее. Вот из этих планов вы должны выбрать именно тот план, который наиболее короткий. Не избирайте долгих запутанных путей. Начинайте реализовывать только то, что быстро может вас привести к цели. Вот это главная история, главная задача, которая называется самоопределение. То есть энергию этого суперлуния лучше всего использовать для самоопределения, потому что это самоопределение в будущем принесет вам только пользу. Вот такие дела. Так что я вам желаю, первый вариант, всего самого наилучшего. Отличного суперлуния, хороших отношений, отличной результативной работы, исполнения всех желаний. И обязательно приходите к нам учиться. Не забудьте подписаться на канал. А с вами была Вероника Никитенко, Центр Алхимии. Пока-пока и до новых встреч. Второй вариант. Всем привет. Смотрим вашу красивую историю. Как суперлуния повлияет на ваши отношения? Как суперлуния повлияет на ваши отношения? Гармонизирует суперлуния ваши отношения? Какой-то этап вы пройдете, появится ощущение правильности, что рядом с вами правильный человек, подходящий, что вы правильно смотрите в какую-то сторону, да, что вы какие-то планы поступательно реализуете в жизнь, что вам очень хорошо, комфортно находиться в отношениях, что вы счастливы, ваш партнер счастлив. Ощущение такой вот тотальной какой-то свободы в отношениях, когда между людьми существует очень крепкая связь. И даже если они находятся на расстоянии, а у нас Вселенная это карта расстояний, это все равно говорит о том, что это расстояние только стабилизирует партнеров, только дает вот им еще больше силы и желания находиться друг с другом. Если вы сейчас без пары, каким образом энергия суперлуния может повлиять на вашу личную жизнь? То есть есть ли какая-то вариативность, возможность для знакомства. И у нас выходит Луна, которая говорит о том, что, наверное, пока для вас энергия суперлуния – это энергия, которая предназначена для погружения вглубь своих желаний и фантазий, чтобы вы могли разглядеть воочию, где ваши иллюзии об отношениях человека, которого вы хотели бы иметь рядом, и где на самом деле реальность, да, чего вы хотите на самом деле. Эта карта говорит о том, что вам предстоит разобраться с собой. Пока шансов на какое-то хорошее, полноценное, перспективное знакомство, к сожалению, эта энергия не несет во втором варианте. Нужно разобраться с собой сначала. В какой области вашей жизни вы можете ждать наибольших перемен и изменений вот в этот предстоящий период? Финансовый, безусловно, и в жизни вообще в целом. То есть главная история, которая сейчас будет с вами происходить в период этого суперлуния, говорит о том, что в вашей жизни сейчас набирает силу реализация каких-то дел и планов, которые вы долго вынашивали внутри себя. Вот сейчас вы должны будете сделать какой-то шаг, соединятся все исходные данные, и заработает эта машина. То есть какие-то вообще глобальные перемены, которые вообще всей вашей жизни касаются. Не только социальной, но еще и личной. Вот там будет главная, глубокая и интересная история. Вот. В какой области нет? В какой области мы же посмотрели, да? Какие скрытые чувства или эмоции могут проявиться во время этого суперлуния? То есть что-то подавленное, что вы, может быть, подавляли раньше, что у вас проявится. Слушайте, доблесть проявится, храбрость, мужество. То есть вы как будто заблокированную свою агрессию и жажду что-то иметь выпустите наружу. Вероятнее всего, эта карта говорит о том, что, наверное, месяц будет очень тяжелым, сложным в контексте давления внешней среды и сопротивления вашего. То есть будут перед вами стоять какие-то очень важные задачи, и эти задачи требуют полной отдачи от вас. Целиком и полностью придется в них погружаться, придется
доказывать миру, что вы есть, что вы существуете, что вы чего-то стоите в этой жизни, чего-то вообще в принципе достойны. Так что точно очень какие-то интересные вещи. Какие возможности откроются для вас в это время? Что откроется? Ну, смотрите, какая приятная история. Маг выходит, который говорит о том, что главная возможность откроется. Это ощущение, что я могу справиться с любой задачей. Это работоспособность, это многозадачность, умение двигаться в разных направлениях и множество задач решать вот прям на ура, на раз. Давайте посмотрим теперь, для чего лучше всего использовать энергию этого суперлуния сейчас. То есть, что ваш организм, ваш мозг, ваше бессознательное может взять оттуда полезное, куда он может или оно может направить это, чтобы вам стало супер хорошо. И у нас выходят любовники. Хо-хо-хо. Посмотрите первый вариант, пожалуйста, потому что в первом варианте тоже вышли у нас любовники. В конце, возможно, для вас это будет полезно. Любовники говорят о том, что главная история про энергию суперлуния это умение пойти в правильном направлении. Это решительность при принятии решения, это отсутствие сомнений. Вот будет лучше всего, если все события, которые будут происходить в вашей жизни, или какие-то все жизненные вызовы, или ваш внутренний какой-то ресурс, вы будете направлять именно на поиск подходящего для вас пути. Не на поиск блужданий, типа я подожду, я не знаю, что мне делать и так далее, а именно на поиск подходящего пути. То есть поиск подходящего пути в этой карте сопряжен с очень ясным представлением о том, что с вами происходит, чего вы хотите, и с ответственностью, да? Потому что миф об Адаме и Хаве, он гласит у нас, основную несет, так сказать, мысль, мораль про ответственность. То есть первые люди были изгнаны из рая исключительно из-за того, что ни один из них не взял ответственность на себя за это яблоко, которое в итоге они съели. И здесь любовники говорят, возьми на себя ответственность. Но не уклоняйся от нее, возьми на себя ответственность и прими какое-то решение, которое определит твою дальнейшую жизнь. Вот куда вам нужно будет направлять энергию. Именно в процесс стабилизации своей жизни прежде всего. Так что я вам желаю удачи. Второй вариант. Месяц будет интересный. Берегите себя. Возвращайтесь к нам снова. Обязательно приходите на консультации. Пока-пока и до новых встреч. Третий вариант. Всем привет. Давайте смотреть вашу историю. Как суперлуния повлияет на ваши отношения в ближайшее время? Хорошо повлияет, роскошь будет общение, да? Ощущение счастья, такого вот эйфории, какой-то такой вот прям приятные воспоминания, не ностальгия, именно приятные воспоминания, состояние довольства, то есть как будто ваши отношения это для вас как источник жизни. Вы будете ими упиваться, все у них будет очень хорошо, очень много будете различных эмоций и положительных испытывать. Если в настоящий момент у вас нет отношений, каким образом суперлуния повлияет на вашу личную жизнь в контексте, есть ли у вас возможность для знакомства или нет. И у нас выходит девятка пентаклей, которая говорит о том, что пока возможностей для знакомства нет, потому что вы не очень заинтересованы ни в каких знакомствах, вам замечательно живется и так. Ни с кем знакомиться сейчас вы вообще не хотите, потому что вы упиваетесь своей жизнью, своей свободой, своим счастьем. Вам нравится все и даже немножко больше. Поэтому пока суперлуния говорит, я даю тебе возможность еще насладиться этим моментом, так сказать, испить эту чашу свободной жизни, счастья, эйфории, достатка и прочего до дна. Поэтому пока я здесь знакомств никаких не вижу. Какие скрытые чувства или эмоции проявятся у вас вот во время этого суперлуния? То есть что-то, что заблокировали вы, или что-то, что вы отрицаете, или то, что вы не видите. У нас король кубков, да? Выйдут любовные эмоции наружу, выйдет любовь. И причем любовь к какому-то конкретному человеку, да? Здесь у нас рыцарь кубков, то бишь муж или будущий муж. Здесь любовь, безграничная любовь.
выйдет наружу. Любовь мужчины к кому-то или любовь женщины к мужчине. Может быть, к какому-то конкретному, кто в браке, да. Это применяется и к мужу, и к жене. То есть муж будет любить жену, жена будет любить мужа. Если у вас нет отношений, то вдруг все равно вы вспыхнете внутри и вот как-то поймете: а, это так классно, я хочу, чтобы меня любили, и я хочу тоже любить сама в том числе. Далее, какие возможности откроются для вас во время этого явления? Какие возможности, вот в какой сфере жизни? Финансовые и вообще, наверное, семейные какие-то ценности и жизненные. Здесь откроется возможность заработать, в принципе, денег, скопить какой-то неплохой капитал и что-то в своей жизни привести вот в какое-то движение. Как-то вот все заработает как часы, начнет приносить доход, вообще появится ощущение полноты жизни. То есть тут все сферы на самом деле задействованы, потому что эта карта фактически повторяет нам древо Сефирот, да, каббалистическую такую историю, в которой здесь все у нас, да, и тайные знания какие-то, ощущения своего собственного могущества, ярко выраженная карьерная сторона вопроса и сопротивляемость жизненным каким-то кризисам и, безусловная такая вот уверенность в себе. То есть стоять будете двумя ногами на земле очень хорошо. Вот. Дальше. Мне кажется, у меня здесь вышла одна еще лишняя карточка. Мне так кажется. Но мы эту карточку используем тогда для ответа на вопрос, как вы должны вообще воспринимать это суперлуние. С абсолютной искренностью и доверием. Ни в коем случае постарайтесь не конфликтовать с людьми. Напротив, окружайте себя теми, кто вас понимает. Как можно больше энергии культивируйте там. То есть помните о том, как вам когда-то было плохо, как вам когда-то было тяжело. И в это время генерируйте любовь, потому что это гиперважный момент для вас и для вашего окружения. Ну и зададим, собственно, вопрос, как именно вы можете использовать энергию этого суперлуния для своего развития, для улучшения своей жизни. То есть что можно с ней делать, какие можно оттуда брать вещи. И у нас выходит солнце. Ну как? Наслаждайтесь жизнью. Лучше всего светите, используйте ее именно для наполнения себя. То есть это время должно быть временем для пополнения ваших собственных ресурсов. Опять же, для того, чтобы вы могли этими ресурсами полноценно и гармонично делиться с другими людьми. Видите, здесь такая очень интересная карта, на которой как будто бы яйцо как будто раскрылось, и оттуда вышла какая-то новая энергия, которая сейчас символически захватит этот круг. То есть используйте ее для познания, для улучшения своей жизни и для того, чтобы люди, которые находятся рядом с вами, чувствовали вашу любовь и внимание. А я вам желаю отличного месяца, чудесного, превосходного настроения. Подписывайтесь на наш канал, приходите на консультацию, берегите, пожалуйста, себя. Пока-пока. Все, кто выбрал четвертый вариант, этот красивый, чудесный рыжий камешек коралловый, давайте смотреть вашу историю. Как суперлуния повлияет на ваши отношения. Немножечко притормозит динамику внутри вашей пары. Для многих людей появится ощущение, что мы вместе, мы успокоились, ничего вроде бы не происходит, ни хорошего, ни плохого, просто идет какое-то осмысление вообще происходящего и друг друга. Мне кажется, здесь повешенный рассказывает уникальную историю для всех людей, которые находятся в паре. Вот ваша суперлуния как-то существенным образом низвергнет ваше эго. Вы в отношениях начнете больше прислушиваться к желаниям, чувствам и потребностям партнера. И, безусловно, вы поймете, осознаете, что очень главным аспектом вашей пары является не ваш эгоцентризм, не ваш какой-то эгоизм, а именно сами отношения. Что вы в этих отношениях увидите и почувствуете, прочувствуете какие-то настолько мудрые, глубокие состояния. Вы увидите своего партнера или партнершу совершенно в других цветах. Как будто вот поймете, что это человек, который такое колоссальное оказывает на вас влияние, положительное, что вы растете, вы становитесь мудрее. То есть отношения, с одной стороны, на первый взгляд, перейдут в какую-то стадию стазиса, такая прям вот игра слов.
А с другой стороны, это история про вот медленное такое течение, про какое-то взаимное познание друг друга, мне хочется сказать так. Может быть, у кого-то здесь история про беременность и детей, что у кого-то встанет вообще вопрос, в принципе, про детей каким-то образом. Не знаю, что именно это значит. В какой? В какой? Уберем эту карту тогда, пусть будет в какой. Если вы находитесь без пары сейчас, в настоящий момент времени, то что вам даст суперлуния? Даст ли оно вам возможность познакомиться с кем-то или нет? Девятка кубков, красивая, чудесная карта этакого наслаждения. Наслаждение. Слушайте, ну тут будут, наверное, какие-то знакомства в четвертом варианте, но это ничего не значащие знакомства, скорее всего, знакомства с целью комплиментов, поднять вам настроение и так далее. То есть вам будут оказывать люди знаки внимания, замечать вас, обращать на вас внимание, вы будете чувствовать такое вот приподнятое настроение, такое вау, приятные очень эмоции, какой-то восторг, восхищение и так далее. Но каких-то знаковых знакомств пока, как мне кажется, наверное, не будет еще. Эту карту мы достали с вопросом, какие вообще скрытые чувства или эмоции могут проявиться во время суперлуния. Какие скрытые чувства или эмоции, подавленные, может быть. Это азарт. Азарт, охотничий азарт. Потребность бежать, что-то делать, работоспособность, то есть как будто вы спали, а тут раз и проснулись, увидели в себе, почувствовали какие-то в себе силы, желания, драйв и побежали. То есть тут прям вот работа, карьера как-то проснется, активность появится. Вот. Какие возможности откроются для вас во время этого суперлуния? Но полностью изменить свою жизнь, переформатировать как-то свое мышление, сменить мировоззрение. То, на чем вы стояли, как говорится, вдруг окажется для вас совершенно неважным. Здесь какие-то внешние будут события, знаете, такое чувство, что вот... Как бы это правильнее сказать... То есть любые ситуации, в которых будете принимать участие вы и какие-то другие люди, будут заканчиваться тем, что эти другие люди, может быть, будут давать вам какое-то обещание, и с этих обещаний будут отваливаться. И вы в конечном итоге как будто перестанете полагаться на других людей, а научитесь полагаться целиком и полностью на себя. То есть здесь какая-то такая история. Мне кажется, что самая важная возможность, которая может у вас сейчас открыться, это возможность полностью переначить свою жизнь. Прежде всего изменить себя изнутри, перестать быть каким-то очень жестким, ригидным человеком. То есть научиться быть более гибким, быстро восстанавливаться после каких-то неприятных ситуаций, после каких-то отказов внешних, после того, как вообще что-то идет не так. У кого-то здесь конкретно указание на тему о строительстве, да, или о недвижимости, что появится возможность, в общем-то, решить вопрос с недвижимостью, с жильем. В буквальном смысле купить жилье, продать жилье, сделать ремонт, что-то еще, построить дом, вот какие-то такие вещи. Вот. В какой области в вашей жизни вы можете ожидать каких-то наибольших изменений в коммуникации, в общении? Наибольшие изменения появятся в риторике вашего взаимодействия с другими людьми. Видимо, вы станете более жестким, более прямолинейным. Вы не будете ходить вокруг да около, будете легко и просто отказывать людям. И будете, в общем-то, строить такие вот отношения взрослые. Здесь у женщин может вдруг на горизонте объявиться бывший партнер, а у мужчин на горизонте вдруг может появиться какой-то человек, который каким-то образом будет помогать им восстанавливать что-то утраченное или сломанное. Какая-то здесь вот такая история интересная. Ну и доставим Фредерика Лионеля с вопросом, как вы можете лучше всего использовать энергию суперлуния для своего развития. Как? И у нас выходит снова башня. Смотрите-ка, как интересно. Фредерик Лионель очень интересная колода. Я рекомендую ее купить всем, кто изучает вообще Таро, глубоко изучает, да, изучает философские какие-то аспекты, культурологические. Здесь на карте у нас есть несколько цифр. Есть повешенный, есть шестерка. То есть эта карта говорит о том, каких изменений вы должны достигнуть внутри и какой маршрут вы должны занять. То есть где вы сейчас находитесь на пути своего развития. Да? То есть на пути развития вы находитесь как раз-таки вот в состоянии, собственно, повешенного. Здесь, как ни крути, повешенного в этой карте 2, да? Потому что здесь 12, а здесь 6.
То есть история про то, что на самом деле вы находитесь на пороге грандиозных изменений в своей жизни, и эту энергию лучше всего направлять как раз-таки на полное разрушение того, что не работает. Не бойтесь того, что будет ломаться, не бойтесь того, что будет отваливаться из вашей жизни. Направляйте то, что вдруг сломалось, в такое русло, которое называется осмысление, анализ. То есть все, что ломается, все, что не работает, просто анализируйте эту ситуацию, анализируйте себя в этой ситуации. Ни в коем случае не переживайте, не плачьте, потому что ломается всегда только то, что изначально не работает. Или то, что не должно начать работать. Потому что если мы опять спускаемся к еврейскому мистицизму и к первым мифам про Вавилонскую башню, то очень красиво и конкретно сказано в Торе, что башня эта была сломана, чтобы люди не построили что-то еще. Что если они вдруг решились построить такую башню без разрешения, так сказать, Бога, а что же они могут сделать без моего спроса дальше? Ну, то есть они еще не созрели, они еще дети, они лезут уже в такие дебри. То есть нельзя, надо поступательно двигаться. И вот башня говорит о том, что даже если что-то ломается по вашему незнанию или вследствие вашего какого-то неверного решения, не переживайте, дайте этому оценку, проанализируйте это и идите дальше, все будет хорошо. Так что я вам желаю отличного месяца, берегите себя, хорошего настроения и до новых встреч. А с вами была Вероника Ингесенко из Центра Алхимия. Всем спасибо и пока-пока.